Здравствуйте, меня зовут доктор Ричард Шуман, я невролог и специалист в области сна. Моя практика в обеих этих сферах составляет около 18 лет. Я действительно счастлив работать с Нейтроник и разрабатывать новые технологии, касающиеся лечения храпа. На самом деле это связано с вещами более опасными, чем высокое кровяное давление, болезни сердца и даже инсульт. Я считаю, что все это должно привести нас к поиску нового вида лечения, к новому, скажем так, оружию в медицинском обслуживании и в лечении сна, что является на сегодня довольно распространенной проблемой. Это довольно привычно для вашей практики, ясно видеть всю информацию, записывающую стадии сна, будь то у вас дома или в лаборатории. Касательно антихрап-подушки, насколько ценно было такое предложение для вас и ваших пациентов? То есть видеть всю информацию, которая была записана во время использования этой подушки с помощью специального умного приложения и апеллировать ее. Я считаю, что такое предложение имеет огромные преимущества, потому что очень часто мы нуждаемся в саморегистрирующейся информации. В данном случае мы получаем информацию, которая основана на измерениях звука, положения, головых, силы храпа, что дает нам объективные данные в исследовании сна в лаборатории либо же дома. И в этом заключается огромное преимущество. Какое влияние оказывает храп на семью и отдельных индивидов? Конечно же, это вызывает нарушение сна у пациентов, страдающих храпом. Иногда это становится хуже, когда они лежат на спине, но это может происходить и независимо от положения. Часто супруг или партнер осознают, насколько это нарушает сон. Это нарушает сон как пациента непосредственно, так и того, кто находится рядом. Не могли бы вы рассказать немного больше о том, что происходит с членами семьи? Ведь многие жалуются на храп, находясь даже в других частях дома. И как вообще это влияет на их социальное взаимодействие друг с другом? Конечно же, это влияет на них в социальном плане. Во многих случаях это ведет к тому, что пациенты ложатся спать в другую комнату, либо же на диван, что приводит к обстановке неэффективного сна. И не стоит этого недооценивать. Это совсем не мило и не забавно. Это ведет к серьезным заболеваниям организма, таким как гипертонические болезни и даже инсульт. Центр изучения сна, в котором вы проводите исследования, а также являетесь его главным врачом, где, как я предполагаю, оказываете также первую помощь для пациентов. Расскажите после разговоров непосредственно с ними, изучения вплотную каждого конкретного случая, по вашим заключениям, какой процент этих пациентов страдают раком и какой процент отдышкой во сне? Я бы сказал, по крайней мере, от 25% до 1/3 имеют проблемы, касающиеся только храпа, и это может привести к недостатку сна или нарушениям сна. Храп может разбудить вас просто одной остановкой дыхания, и в обоих этих случаях это ведет пациентов к менее эффективному и неспокойному сну. Касательно методов лечения храпа, в основном это устройства, изготовленные специалистами именно в области сна и другими производителями, которые каким-то образом связаны с областью хирургии верхних дыхательных путей, будь то традиционные методы, либо же лазер. Есть также другие способы, насколько я знаю, которые вы изучали и рассматривали в качестве разновидности терапии, например, такие как интерактив, возможно, либо же антихрап-подушки. Могли бы вы прокомментировать, что вы думаете на этот счет? Я считаю, что, конечно же, это интереснейшая новая глава в нашем лечении храпа. Во многих случаях мы можем влиять непосредственно на ширину верхних воздушных путей положением челюсти, что позволяет нам делать это буквально на лету и проводить лечение в течение небольшого промежутка времени, буквально между вдохами. Я считаю, это следующий шаг эволюции в разрезе нашей борьбы с храпом. В значительной степени эти подушки не просто позиционные, они помогают достичь изменения положения головы и, скорее, не только головы, а также челюсти, лица. И в целом все это ведет к значительным результатам. И я по-настоящему вдохновлен тем, что являюсь частью этого процесса и пытаюсь понять, как именно мы можем улучшить качество сна с помощью технологий.